Меня зовут Ищенко Дмитрий, я руководитель центра робототехники Батон. Батон в переводе с греческого означает «вера робота. Я для вас затовил презентацию специальную, хотел рассказать о том, же, зачем же. А потом побывав уже собственно говоря на этом мероприятии, я принял решение, что нужно говорить о том, что, он, что вы хотите услышать. На самом деле, как мне уже объяснили организаторы этого проекта, основная идея такая, что многие жители конотов, и собственно молодежь, не видите этого в будущем здесь. Все хотят куда-то, как говорится, свалить. Да. Да? Поднимите руки, кто хочет покинуть город конотов и найти свое счастье где-то там. Я вам буду с уверенностью сказать, да, -то. не поможет. Если вы просто заберетесь, если заберете чемоданы, вы едете, вы едете в Европу в поисках лучшей жизни, этого мало. Современный мир уже не принимает людей, которые не не развиваются самостоятельно. Современный мир, современные технологии заставляют нас постоянно развиваться. Мы все сейчас видим о том, как развиваются современные технологии, как они заходят в нашу жизнь, независимо, хотим мы этого или не хотим. В связи с этим меняется рынок труда. Вот мы сейчас можем обратить внимание на то, как быстро роботизируется современные технологии, то есть как быстро автоматизированные системы заходят в нашу жизнь. Самый, наверное, обыкновенный простой пример, который ярко иллюстрирует эту ситуацию на сегодняшний день, это приватбанк. Они сейчас максимально делают удобные, услу удобные услуги для клиентов, максимально уменьшают количество сотрудников, уменьшают количество э человеческого фактора, максимально предоставляют услуги с помощью роботов, роботизированных систем, интернет каких-то сервисов, которые позволяют вам выполнять типа, необходимые вам функции 24 часа в сутки, 7 дней в неделю, независимо от э, э, времени года и тому подобное. Роботизированные системы будут заходить в нашу жизнь постоянно, и это уже процесс, который невозможно будет остановить. На сегодняшний день вам нужно готовиться к тому, что без современных знаний, без, без знаний современных технологий вы будете непригодны. Сегодня уже э, парламент Британии поставил задачу перед э, Министерством образования не готовить мертвый класс, не готовить тех людей, специальности которых через 5-7 лет просто исчезнут из рынка труда. О чем я сейчас говорю? Допустим, возьмем сейчас такой популярный, наверное, высоковостребованную профессию каменщик. Да? Сейчас он в Украине пользуется популярностью на ура. Каменщик это сейчас, ну, богатый человек, скажем так. Работы сейчас хватает немея, Особенно с учетом того, как, ну, как перед этим мы еще уезжали наши каменщики зарабатывать э, в Россию, да, тут соседнюю, -то там в Польшу строить. Это сейчас была популярная высокооплачиваемая профессия, которая говорила о том, что без работы не останешься, на крем тебе хватит. Сейчас уже, э, кто знает приблизительно норму каменщика, сколько может выложить каменщик э, кирпича в сутки, Приблизительно. Больше, сотни. Больше сотни, отлично. Mm -hmm. Отличные... кирпичей в день можно вложить? Сто кирпичей в день? Да. Можно поторопиться, давай, Мне да. говорили, мне говорили максимум, максим, что может выжить всегда опытные каменщик, это две с половиной тысячи кирпичей в день. Это с учетом подсобника, пересобника 2500 это максимум будет просто уже космеляж но больше ты не сделаешь на сегодняшний день есть роботы которые позволяют делать идеальную вкладку 1000 кирпичей в час которая, которая будет вкладка идеально до миллиметра. и выстроена идеальная будет робот способен работать при любых условиях независимо от независимо от времени суток от, на от настроения Погоды и тому подобное В ближайшее время компания, компания, Содержать такого робота ну, Купить такого робота Гораздо дешевле Он вот сейчас на, на самом деле очень дорогой но, его, на, но по совокупности Его содержать дешевле чем камень. За ним не надо присматривать За ним надо перезванивать И смотреть не напугался ли он Случайно да, почему он не вышел на работу Сорвал проект и тому подобное Робот работает Э, лучших, качественных, не ни на какие-то человеческие факты. И об этом уже говорит британское, э, британское Министерство образования. Не готовить подобные классы. Потому что затраты на э, обучение таких людей, а потом на переквалификацию их гораздо дороже, чем уже сейчас готовить новые современные э, профессии. С приходом современных технологий, современных э, возможностей уходят старые профессии. Список профессий, которые, э, которые исчезнут в ближайшее время из рынка труда постоянно увеличивается. Дальше, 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 дальше. Вот. Приблизительно вот эти профессии и этот список будет постоянно увеличиваться. Но я вам скажу одну еще интересную вещь приходом современных технологий появятся новые профессии, потому как современные технологии требуют современных специалистов. Специалистов, которые разбираются в новых технологиях. И это наряду с сегодняшними, сегодняшними возможно, еще непривычные для вас слухи, для вашего круга профессии, и серии IT-медик, или специалист по проектировке умного дома, это все технологии, которые будут применяться, это профессии, которые будут высокооплачиваемые, высоко, высоко востребованы, потому что технологии будут запрашивать специалистов в этой области. Поэтому я вам говорю, я вам предлагаю не то, что предлагаю, а хочу, чтобы вы где там себе в себе отложили эту информацию о том, что без развития, без вашего вмешательства творить просто за границу. Можно будет э, только горшки выносить. В ближайшие 3-4 года вы ни на, на, на что больше не, не будете идти. Для того, если не будете самостоятельно развиваться. Развивайтесь. Изучайте современные технологии. Посвящайте этому, ну, найти себя в сфере, IT можно. Это однозначно, это просто... Нужно сейчас возможность интернета, открытости, доступа информации просто зашкаливать. Сейчас не надо искать какие-то преграды для того, чтобы найти себя в свете. А. Нашим решением ну, на сегодняшний день нет государственной программы, которая бы готовила ну, современное, современное цифровое поколение. То есть, скажем так, digital. Э. Цифровое поколение, да? То есть сейчас еще есть годовая программа, ну, то есть Министерство образования, которая продолжает еще учить информатику, которую, на уроках которой мы продолжаем рисовать Excel у себя в тетради. Э -э пора уже это менять. Ребята, вот просто вы, э если вы не будете сейчас уже изучать эти, эти знания, эти навыки не приобретать, то вы просто опоздаете. Просто уже дальше будет все больше и больше информации, все больше класс информации, которую вам будет необходимо э, отработать. Вы сейчас находитесь в идеальном положении. Вы сейчас, у вас есть возможность стать тот, тем кирпичиком, который создается сейчас в э, в сфере IT-кластера. IT-технологии, люди, которые уже в этом разбираются, или э, кто-то уже изучает эти, эти вещи, притягивайтесь к ним, и вы все равно найдете себя в, в сфере IT. Вам можно будет найти, ну то есть, вы все равно найдете, найдете себя. Я этому, ну, подтверждение. Я никогда, у меня нет никакого технического образования, я никогда не думал о том, что я буду заниматься вопросами, которые связаны с IT. У меня абсолютно э, никогда не возникало такого желания, но я понял, что это моя штука, этим я хочу заниматься. И сейчас мы занимаемся вопросами изучения основы робототехники, электроники, программирования у себя в центре. Роботехники, работать, работать, вот вот. Мы сейчас даем необходимые знания детям от 7 до 17 лет для того, чтобы у них была возможность потом в будущем вот получит, ну, сейчас получить знания, достаточно для того, чтобы в будущем получить высокооплачиваемую востребованную профессию в сфере IT. Ребята, развивайтесь. Сейчас это ваше золотое время. Скором будущем я надеюсь, что ну, я, по крайней мере, приехал сюда с целью, tout, чтобы открыть подобный же подобный такой же школу у вас Канатопе, потому что у вас есть серьезный интеллектуальный потенциал, есть люди, которым это действительно надо, и те, кто поймут. И, и если мы наберем сейчас необходимое количество для старта, то мы запустим эту школу здесь. Об этом мы поговорим на открытых столах, о технологиях, которые приходят сейчас нам в, в наше время. Мы тоже сможем обсудить на открытых столах, но я вам говорю одно. Кто не развивается, будет просто заниматься чем-то несовременные вещами. Я вас призываю развиваться. Вот это ваша основная мысль. И, и мысль, и собственно говоря, то, чем мы сейчас должны делать. Помимо э, стандартного образования, которое вы получаете в, тех, в техниками, вы в школе, в университете, развивайтесь. Развивайтесь в этом направлении. Но есть такой, как минимум, есть такой вариант. Вы, может, себя найдете здесь, кто-то может не найдет здесь. Да. Кто-то будет творить, рисовать красивые картины. просто какая-то красота здесь рисована. Такого робота еще не может сделать. Но вещи, которые, но современные технологии, которые приходят уже в нашу жизнь, будут требовать специалистов, которые в этом разбираются. Будьте этими специалистами. И тогда не надо будет ехать за границу для того, чтобы иметь вещь на кармане. Это я говорю с уверенностью. Всем спасибо. До встречи на Афганистане. 30 секунд ваше время. Я займу, пока... Центр робототехники «Патрон» проводит набор детей 8-12 лет на годовой курс занятий. Основы робототехники и электроники, Геометрика. программирование на плюс, система автоматизации на Аурина, 3D-сканирование, моделирование и печать. Подарите своему ребенку возможность творить будущее. Справки по телефону 095-753-28-43.